А на твою думку, все-таки Путин, это сборный образ Путина, не хочет перемоги? Они видят, что они продвигаются, что у них копанки, они могут завоевать значит, примерно на 14 триллионов долларов земель, редкоземельных участков. Китай придет, все это будет добывать. Они из этого всего будут иметь бабло. Под это, под это все они подстроятся. Зачем им заканчивать войну, как ты думаешь? Ты же разумеешь, что часто не так стало, как гадалось. Мне ну да... поэтому Дональд Трамп должен конкретно сделать так, чтобы война должна закончиться. Давай так кому, кому... признать, того, что он их не боится, начали летать американские самолеты в Черном море недалеко от Крыма, чего при Байдене давно не было. Байден это абсолютнейшая... Хотел сказать, плохое слово не буду говорить. Мы же и так уже его застанет, чтобы эфиры. Да, да. да. Ну, слушай, но ну, он настолько был трусом, что он даже ничего, вот эти самолеты, которые были разведчиками, американцы, не посылали в Черное море. А при Трампе возобновилось все, и они чуть ли не летают до Севастополя теперь. Mm -hmm. Но Давайте, Трамп он ничего не боится. Я, ты знаешь, информация нет. Если, Если он. Захочет, он нам даст все то, что мы должны уничтожить Рашу. Да. Вот. А другое дело, он будет думать, давать это или нет. И Зеленскому надо в ближайшую неделю переубедить его. Очень важная встреча у него будет с Дональдом Трампом. И как себя поведет Зеленский, будет решающий момент. В ближайшее время очень важно, и все это будет На Марсе Марс останавливается на небе. Может все-таки остановиться война, шансов 50 на 50, но ну посмотрим. Ты мне скажи, давай дальше поговорим. Все-таки, как ни круто, очень важно, чтобы Трамп встретился с Зеленским раньше, чем с Путиным. И на наступном тижне мы надеемся... Ну, он точно встретится, я вам гарантирую, он точно встретится с Зеленским раньше, чем с Лили Путиным. Помните, я всегда говорил, когда он с Лили Путиным встретится? Первая половина марта. В отличие от Гордона, я давно знаю эту дату с Зеленским он собирается встречаться в течение ближайшей недели. Сегодня мир будет эфир без этого имени, но сегодня не удалось нам пропустить эти, эти имя. Но... Этого... Ну, Лысая Ванга, как же без хорошо, него? Хорошо, Давай так. Он все время, все его прогнозы не сбываются. То он говорит, что чемпионат... Мы не мы чемпионат мира да. в Москве по футболу не состоится. Дорогие да. друзья, состоялся, причем прошел прям под дура и все случилось. Будут санкции против России при еще при Трампе. Он говорил, такие сверхсанкции, что все, не состоялось. Ни один прогноз этого лысой Ванги не совершилось. Единственное, что он делает с успехом, до сих пор продает свои пирамидки. Может, уже не продает пирамидки, но книги, которые эти как-то книжные черные люди на него пишут, он продает. Дорогие друзья, лысая Ванга не написала в своей жизни ни одной книги. Вообще от слова совсем. Но Дорогие. продает. Хорошо. И что, Я просто... тебя però, все таки про Два слова. Дорогие друзья, ну, вы же понимаете, ну, есть такие люди, которые за счет вас имеют все в этой жизни и обогащаются. Ставьте лайк, Донайте. Да, Если и подписывайтесь или... на мой канал. И... Влад Рос. На, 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 на канал. Влад. Заказывайте натальные карты, годовые соляры. В натальной карте вы можете узнавать свое будущее. Значит, прогноз на ближайшие десятилетия, карьера, финансы, недвижимость, здоровье. Можете делать подарки близким, родным. Плюс 38, мой 63, шестьдесят 4, 63, 24. По Вайберу по WhatsApp легко со мной связаться, хоть из США. У меня очень много клиентов оттуда. Хоть из других стран Европы, в том числе Германия, не знаю, Италия, Испания, кто угодно всегда со мной Легко зв'язаться. Я не тільки українець, і не тільки так. з України само можна зв'язатися. Обов'язково, Влад. Ну, дивись, це таки по копаланах. Чиясь ясь хотілка, а, має бути більшою. Кому ці копалани вигідніші? Американцям чи китайцям? Ти ж теж розумій, для кого це буде важливішим, то і і допоможе в Україні в результаті. Ну, вообще могу тебе сказать, если бы не было Илона Маска, вообще бы американцам это был, ну, Трампу ото був до фети. Просто ему Илон Маск сказал, что там есть литий. Uh -huh. Литий, который им необходим для энергии. в 8-летнем маме же мужик важно, да? Ну, для ну, а вот да? Маска реально это очень важно, потому что электромобили без лития, без батареи для лития не могут продаваться. А запас в Европе, украины самый большой. Это касается еще и урания, понимаете? Там, Рашист... Графита, урань, там дуже багато. Рашисты отбили в Африке чуть ли не все копанки урания а у французов. Угу. Но здесь они у нас есть, просто вот лежат и все. Вот. А то, что касается титана, чтобы делать самолеты, там все это, быть независимым, это ж за копейки можно брать у Украины. Понимаешь, что дело? Зеленский... Не предлаз... у нас титан, кто-то керует титаном, а ты кто в Виднице,

больше, Конечно же, это война за энергоресурсы. А что такое война? Ну, Гренландия та же самая. Или да. Панама, чтобы выбить оттуда из... Это все торговая война Дональда Трампа. Конечно, американцам это надо. Если бы там не надо было американцам, они бы даже за это не, не взялись. А Зеленский супер классно это им впарил. Да, и... да что в паре? Почекай. Не... Наши олигархи не взялись за дело. Что, что мы своими технологиями не можем добывать от слова совсем ничего. У нас нет таких американских технологий, чтобы добывать редкоземельные копалины. Вообще нет, вообще никак. Мы не сможем сделать... Даже технологических... Ничего не сможем добыть без нашими технологиями. Тут, туда такие большие инвестиции нужны, что только американцы это смогут Або китайцы, ты сам сказал. Або китайцы, либо китайцы. Понимаете, дорогие да. друзья, мы продаем воздух за нашу независимость. Понимаете, в чем дело? Хорошо. Давай... Ну, я, я, я. привожу пример. Вот мне всегда украинское мое государство говорило: мы всем украинцам выделим 6 соток земли. По, ну, по-моему, есть такой какой-то. И... А нет, вот. да, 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 закон. До сих пор нету 6 соток земли. Украинское государство. Прошу выделить для Влада Роса хотя бы 6 соток земли, без редко земельных компонентов, металлов и всего. Без ничего, просто, даже без кирнозиома. Просто выделите мне, который мне полагается 6 соток земли. Выделите. Даже это государство не дает до сих пор. Зато, зато налоги повышаются, зато вот этот у нас этот. Чувак, дуже интересно виглядає, я ж не знаю. Я б вже давно уже повісив, Ну, в курсі, да, кто. так. Дивись, у мене є сусід, і був сусід раніше, він працював ще при Щербицькому. Друзі, це в Києві була людина, прережу. Ну, да, ну, да. ти працював как? ще при ньому, це мій сусід дуже хорош. ну, хороший перегляд. По на, на морду чоловіка, і все стане ясно з ним. Вообще. Так, так, это... і він казав мені, а тим говорю: і він казав ну, мені: так. Діма, коли говорять ці розмови про те, що комусь там виділяють землю, Ринок землі, і він каже, що в Україні вся земля давно поділена. Там немає що ділити. Ну ділить. слушайте, до сих пор не ту... а те, кстати, 600 виділили. Я не просив, ще. я попрошу. Ну, от видиш, ну, все так. так. Це для України. Так, наші олігархи допустять американців до, до, до копалин. А их уже никто не будет спрашивать. Королевский градус, все позволено с Зеленским. Седьмой градус королевской протхоз. Лев, лев разлегшийся на трое. Лев на возвышение смотрит на восходящий. А Зеленский все решил, с ним все будет не знаю, поговорено. Угу. Никакие архи уже ничего не могут... Хорошо, давай, это то, что Америка зайдет в Украину на, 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 цей рынок. Что это даст Украине? Подивися по Харару. Для Украины это что? Ну, а тут очень интересная ситуация. Это мир, безопасность и вообще колысунка, счастье, значит, будущее Украины открывается. Луна в соединении с Белой Луной в Харарном вопросе. Будет существовать наша земля Украины. Ой, Господи, любесеньки мої, рухаємося далі. Влад, хочу тебе на фіналі спитати. Багато моїх майстрів давно вже мені говорять, що вони, вони бачать в найближчий час війну в Європі. І ти про це говориш. І ми бачимо, що Балтики бачить? Бачить, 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 багато бачать, і на це дуже Ну, це не хорошо. І ти про це говорив. Давай так: ти бачиш Прибалтика... ну в мене таке відчуття, що вона прям а, в перечутті війни. От ну, у мене багато клієнтів зараз з Риги виїжджають, там, з Сталіна. заселяются в Испанию, кстати, поляки, многие в Испании тоже покупают недвижимость, потому что считают, что Испания находится за ядерной страной Франции, и если и пол Европы куда-то пропадет, то, наверное, Франция не сдастся, у них ядерное оружие, а Испания находится за Францией, Понимаешь? Uh -huh. Поэтому уже никто не держит какие-то яйца в одной корзине, а уже где-то распространяет, распределяет их по другим. Европа uh -huh. много есть переездов в том числе и из Риги, и Сталина, и из Вильнюса, уже в Испанию. Да. Ну, тем более, что в Испании самая дешевая недвижимость по сравнению там с тем же Францией, Германией. Но, смотри, Латвия, Литва, Эстония официально отключились от від энергосистемы России и Белоруссии. То есть, смотри, Русь... В чувстве войны у нас то же самое было, прямо перед войной мы отключились от расистов. Угу. А можете себе представить, если бы мы с ними остались? Они бы нам просто полностью... это Свет бы просто электричество перестали давать, бы мы бы сложили лапки и все, понимаешь? Mm -hmm. mm -hmm. И в ближайшее время это и ничем ничем не грозит. В ближайшее время нету сил у расистов начать хоть какую-то либо войну, иначе бы они там сохранили, значит, свой порт в Сирии. У них нет ни единого шанса сейчас напасть ни на Грузию, ни сопротивляться в Армении там, или на Казахстана. Дорогие друзья, они будут зализывать в ближайшее время все свои раны. Никуда они не могут напасть. Единственное, что они будут делать. Mm -hmm. диверсант, диверсантская функция. Обрезать где-то газопровод. Там, знаю, электрику повредить. Mm -hmm. Какой-нибудь кабель порвать там, с интернетом. Теракты. Mm -hmm. Теракты, mm -hmm. да. Сейчас полно будет терактов в Европе. Мусульмане сейчас возродят. Сейчас вы увидите в Европе целая весна, лето. Будут сплошные теракты происходить. Да. Mm -hmm. Потому что они хотят вот таким методом, вот таким... А это не мы, нас там нет, как обычно. Вот все это не про тема, любимый, да. Но год змеи начался. Я вам хочу сказать одно. Мы приближаемся к коридору затмения в марте месяце. Принято решение уже в самом Вашингтоне, да. что если Москва не идет на прекраснейшие условия Дональда Трампа, а по-другому он не считает, да? ну, его, мир, его условия, они супер классные. Они сейчас будут дорабатываться, но, в принципе, они уже состряпаны. И когда Кит Келлок сказал, что они уже есть, потом он сказал, типа, их нету, На самом деле они уже есть. Да. Да? Просто Зеленский приедет, будет одобрять их сначала он, а потом все это будет предъявлено Москве. Так вот, если не пойдут на эти условия, то уже был проброс, конкретнейший проброс, mm -hmm. через значит, Карлсона, помните, там, да. который сказал, вот, было, ну, готовили покушение на Значит, Лили Путина. Ну вот, да. так, это был проброс такой, что будет вот, ликвидирован Лили Путин. И первое, что мы совершенно недавно увидели, Скажи. то был вот э, в одном из ЖК в Москвы был произведен теракт. Да, а, я бачу. да. И мимо этого вот, значит, этого, значит, ну считается, что это чуть ли не элитная, не элитная Жилплощадь, туда проезжает из Нового горева Этот Лили Путин. Туда же там же ездит Мишустин, что готовится теракт против Мишустина и против Лили, Лили Путина. Да. Их должны убрать. Есть кандидатура, о которой я всегда давно говорил. Мэр Москвы Собянин с ним могут все порешать. Он вообще не про войну, от слова совсем. Mm -hmm. И в конечном итоге он может возглавить Российскую Федерацию. Но я могу вам сказать одно. В год змеи всегда происходит переворот. Я считаю, что война остановится только через переворот. И Дональд Трамп уже начал намекать из Вашингтона, что все. В ближайшее время, если они не пойдут на его сделку, он устроит переворот в Москве. Ты думаешь, это возможно? Как взорвали паруса? Там взорвали этого ублюдка, который был охранником Януковича. Хорошо, теперь дивися. Выходит, что ты уважаешь, что прямо под носом у Путина можно сделать это, да? Они показали, они просто показали, что если надо, мы взорвем вас всех и уничтожим. В свое время, как ты, как ты помнишь, Трамп ликвидировал самого главного вооруженного человека Ирана. Помнишь там? Да. Как его фамилия? Ну Начинаю. я, понимаю, просто, я, я зараз, просто эти даже люди, напишите, как его звать, просто ты считаешь, что это возможно, вот просто в найближчий час, да? Ну Трамп уже угрожает открыто Москве не заканчивайте войну, и я уничтожаю вас. Делает даже происходит теракт уже в этом валах парусах. Это как раз то здание, куда проезжают вот эти все эскорты Лили Путина, Мишустина, они все там проходят через это дело. То есть они реально показывают. Мы легко вас сделаем. Да. А слышал, что в последнее время там происходит ФСБ, они значит, начали останавливать каких-то наших женщин, что они там борются с СБУ, что там и так далее. То есть им нечем предъявить, и они уже показывают на своем экране, что они там как-то начинают сражаться за то, что они раскрывают все тайны СБУ там и так далее. Но они понимают, что они абсолютно беспомощны. Если завтра Трамп скажет убить Путина, он его убьет, для этого Лели Путина. Ни в какого настоящего Путина я давным-давно не верю. Я вообще считаю, что Россия управляет Сергей Королев. И вы меня хоть порьете, хоть повесьте, там, сделайте из меня. Сергей Борисович Королев, родившийся под знаком тигра и зодиакальным знаком льва, давным-давно захватил, узурпировал власть в этой стране. Вы его никогда не видели. Но это же КГБ, это ФСБ. Вот так оно и работает. Давай так, люди на самому початку ефіру питали: Віка Король, чому влад говорить, що Україна не претендує на Крим? Що буде з Кримом? Що <гум> значить я говорю, що не претендують людина Китаю? З точки зору Дональда Трампа, Україна, і, значит, з точки Трампа, і з точки зору Трампа і з точки зору Ілона Маска, Крим це російська територія. Понимаєте, в чем дело? Поэтому все время мы слышим от Эрдогана такое, они же там все за кулисами между собой переговариваются, Эрдоган всегда говорит, Крым это не Россия, и он mm -hmm. готов туда что-то отправить, в Крым там и так далее. За кулисами они уже все поделили, все эти территории. Крым по логике Трампа должен остаться Россией. Но мы с этим не согласны. Mm -hmm. Я, в первую очередь, Влад Рос, не согласен с этим я уже готов даже отдать его Эрдогану, там, или пускай сделать какие-то там отели, да. и он был украинским, не знаю, автономной территории Украины, но там а, были турки, там, ну, в общем, чтобы... Так они... и будем, а будет, ладно, так и будет. Да, да, но вот такая вот вся, просто вы должны понимать, что Маск и Дональд Трамп на данный момент отдали Крым расистам. Давайте, Влад, все это пытаюсь, например, пытаем нас наш глядач, М1 Влад Рос, додає вказав, що росіяни нападають тільки на слабких, а при, при якому президенті вони напали? От що ти скажеш? Mm, при якому президенті напали? Тобто вони напали, ну по суті. Не, ну они на слабые, на слабые страны. Ну, они могут на Латвию напасть, на Грузию. Не, ну на увазе, что он, они напали, когда президент был Зеленский. И Зеленский типа слабый, его разумеет. Ну они так считали. Ну маленький человек, там, не знаю, 164 ростом, там, там, или 166, да. а, Зеленский тоже себе пририсовал 4 сантиметра. Ну, между нами. Я не возрист? Ну не 170, 166. Ну, ну ну, все же должны как-то быть. Но я не знаю, если ты сам Лили Путин 164, у роста настоящего было лили Путина, этого Путина, который был настоящий. Mm -hmm. А просто его мерили он, когда в дзюдо же это, боролся. Там не, не нужны никакие тапки, и там нету этих. Yeah. померили его, на ну, 164 масса. У Медведева вообще 162. Ага. Угу. Там вони маленькі, да, я згодний з тобою, не високі. Да, тому, ну, можете себе представить Влад Рос владороса і ліліпутя. Он вот так владоросу буде ліліпутин, а це його макушка от така. Тобто ну, дивися, на Крим ти все-таки покажеш, що це буде більша Кримськотатарська автономія, да? Могу сказати, більше виглядається так, Крим, Крим буде Кримськотатарська автономія в складі України. где может быть очень большое влияние от Турции и отели будет строиться там, я бы так сказал. И очень много крымская татарская агломерация, которая находится в Турции, может возвращаться на свои исторические земли в Крыму. 4 миллиона крымских татар живет в Турции. Всего лишь навсего там 300 тысяч, я насколько знаю, сейчас живут в Крыму крымских татар вообще. Ну, їх там переслідують, що там взагалі страшно жити. Окей. Отак от, от, любесенькі. І ваша задача яка? Донати на Збройні Сили. 53-я бригада чекає від нас велику, велику партію дронів, нічних і денних. Ладрос чекає від нас підписку, від вас звернення і, і за натальною картою. Телефон, скажи свій. Плюс 38 063 524 60 20, 63 24. Со всіх точок міра, дорогі друзі, Я международный астролог, можете заказывать, у меня все что угодно. Синастрия совместимость для брака, когда лучше подобрать дату брака дату операции очень важно, может назвать. С, э, гороскоп здоровья, может вообще ничего на не надо делать. Сколько лет вы можете прожить, от чего и чего нужно опасаться. Профессиональное предназначение, в какую страну уехать, дело у вас колесо фортуны, счастья. Ну все, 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 можете это у меня сделать, заказать. Я могу сказать, что я очень так мгновенно смотрю на всю разворачиваю ситуацию. Натальную карту немножко мне нужно время и очередь, чтобы расписать, но ну, в любом случае всегда к вашим услугам. Да. Ну и вы должны понимать, что чем вы будете больше заказывать и делать подарки близким и родным, тем судьба восторится вам в конечном итоге. Это правда, и тому подпишитесь на мой канал Костелев онлайн и на мой Инстаграм Дмитрий Костелев. Я вас обожаю. Да, я вас тоже есть канал Владрос, есть Ютуб канал такой, да, есть канал у меня. Телеграм. И, и каждый э, день я там лунные календари пытаюсь посписать там что-то и на на неделю чего там может быть интересные факты. Mm -hmm. Тоже как бы все это происходит в Фейсбуке я есть. Кто-то смотрит мои фотки в Инстаграме, я как бы не сильно. Люблю фотографировать. Да -да -да. ну, иногда куда-нибудь приеду, там что-нибудь сфотографируюсь, так что всегда по всем соцсетям, социальным сетям можно со мной связаться, точно так же, как и с прекраснейшим, великолепнейшим нашим ведущим. Я считаю, что он самый лучший, и он настоящий Дмитрий, в отличие от Лыса Ивановны. Пожалуйста, это прошу. дякую, что вы с нами. Я очень люблю вас и наши прекраснейшие эфиры, и вашу энергию, ваши комментарии. Тому все. Всего и Влад. До встречи.